Всем привет! С вами фармацевт, и сегодня мы разберем, какие сиропы от кашля действительно эффективны и как их правильно принимать. Среди проверенных средств я выделяю Гербион и Проспан. При сильном кашле поможет Респикур, а при аллергическом – АЦЦ. При одышке эффективен Вайфикс. Многие сиропы считаются средствами с недоказанной эффективностью, но эти препараты показывают отличные результаты на практике. Главное правило – пейте сироп минимум за 4 часа до сна. Если принять его на ночь, разжиженная мокрота не даст вам уснуть из-за постоянного кашля. После приема сиропа пейте больше воды и старайтесь больше двигаться. Это критически важно, чтобы мокрота быстрее выходила из организма. Принимайте лекарства правильно и будьте здоровы. Подписывайтесь, чтобы не пропустить полезные советы.